Привет! За деньги не купишь. Наша сегодняшняя тема – 9 полезных рецептов на основе соли. От кашля, бородавок и простуды. От простудного и аллергического кашля смешайте 1 чайную ложку меда с 2 столовыми ложками семян аниса и щепоткой соли. Залейте стаканом воды. Доведите до кипения и процедите. Принимать взрослым по 2 столовые ложки каждые 2 часа. При потливости ног и поражении грибком в литре теплой воды разведите 4 столовые ложки соли и 6 капель йода. Держите ноги в растворе по 5-10 минут в день до полного выздоровления. При укусах насекомых смочите место укуса водой и посыпьте солью. От бородавок сок хрена смешайте с поваренной солью в весовой пропорции 1 к 1 и втирайте каждый день. При варикозном расширении вен морскую соль разведите водой до состояния кашицы, охладите до 0 градусов. Нанесите кашицу на марлю и наложите на змейки вен. Когда температура тела и кашицы выровняются, марлю можно снимать. Делать лучше утром. От простуды накалите морскую крупную каменную соль на сковородке и насыпьте в полотняный мешочек. Встаньте на мешочек, чтобы хорошенько прогреть стопы. Температура должна быть горячей, но терпимой. Смешайте соль с горчицей и красным перцем. Натрите этой смесью носки и наденьте их. Соль будет стимулировать рефлекторные точки на стопах, а перец с горчицей согревать. От пародонтоза и налета на зубах соль смешайте с медом в равных пропорциях. Разотрите до растворения кристаллов. Пастой протрите зубы и медленно втирайте ее в десны. Применяйте это средство 1-2 раза в неделю. При пищевых отравлениях выпейте несколько стаканов подсоленной воды. Соль будет препятствовать всасыванию токсинов в кровь. При артрозе суставов, рук и ног смешайте соль с речным песком в пропорции 1 к 1 и разогрейте на сковороде до горячего состояния. Дальше пересыпьте в миску и закопайте в нее пальцы. Держите до остывания смеси. На этом все. Будьте здоровы, подписывайтесь на мой канал.